Добрый день, с вами сервисный центр ЮЭ. В этом видеообзоре мы покажем то есть, мотор дизельного генератора КДЕ-12. Вот, китайский генератор сняли, две головы, получается, V-образный мотор двухцилиндровый. Вот видите, это выпускной коллектор, правильно? То есть в выпускном коллекторе вот такой вот нагар. То есть причина какая может быть? Первая, плохое топливо, плохое масло, и второе, длительная работа на холостых оборотах без нагрузки. Вот, то есть вот такая вот ситуация. У мотора у этого компрессия 12 была, то есть, извиняюсь, 23 была 23, да. И запускали с помощью фена, запускали с помощью фена, потому что нагоняли горячий воздух через пустной коллектор, вот, но отдали. Вскрыли этот мотор, потому что все, скажем так, манипуляции, установка нового топливного насоса, извиняюсь, двух форсунок. Да. Мы топливо не меняли? Нет, форсунки заливало. То есть лют форсунки, а с свечами накала? Свеча накала нового поставили. Да. Понятно, то есть роли никакой не сыграла, поэтому не запустилась. В общем, вот результат работы. Компрессии нет, на плохом, если нет компрессии. Вот результат работы на плохом топливе. Фланец оторвал трубу выхлопную. То есть получается выхлопную от коллектора просто оторвало. Еще выхлопные газы проистекали и попадали снова в коллектор воздушный. И это все закольцовывалось. Да. Понятно. В общем, вот такая вот ситуация. Смотрите нас в других видео по ремонтам генераторов, по ремонтам силовой техники. Обращайтесь, телефон на нашем сайте, по вопросам приобретения, также звоните. С вами сервисный центр ЮЭ.